Вітаю, лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька, український дизайнер та стріт арт художник Вадим Говцов Презентує в Одесі свою першу виставку. Назва її інша зброя. Сьогодні нас на студії. Вітаю, Вадиме. Добрий! день. Дякую, що ти до нас сьогодні завітав. Ну, майже кілька днів залишилося до відкриття відкриття в суботу. Розповідай, де саме от почнемо з фактажу, да де саме який час і кого ти запрошуєш. Это исторический центр Одессы, это мост Коцебу, улица Бунина, полицейская, Девалановский спуск. Под мостом Коцебу, непосредственно на спуске, есть гаражи, где мой знакомый в гараже, который он арендует, создал пространство для культурного досуга, в общем-то, для тусовок с друзьями. Совершенно недавно, совершенно случайно недавно я узнал об этом месте. Мне все очень понравилось. Мы встретились, договорились и вот вчера уже сформировали экспозицию. То есть мы уже развесили все работы заранее. Готуємося, все бути ярко, цікаво і я думаю, не для Одеси. Деякі роботи ми будемо показувати сьогодні протягом ефіру, щоб глядач зрозумів по перше, а може навіть і згадав, що він їх вже бачив на вулицях Одеси. Я наведу свій досвід. Моя улюблена локація для занять спортом і прогулянок: це 16-та станція Фонтану. І там є дві твої роботи, і подалі є ще третя. Перші дві на я, так, Якірному так, узвозі, така маленька, але дуже мальовнича вуличка, що веде прямо до моря. Там є залужний. І мені здається, Борис Джонсон, якщо не помиляюся, так? Так, да, він, був. він був перший. Да. А якщо потім бігти трасою здоров'я, то там на дуже примітному місці є Дімон. Да, да, это работа, которая стала легендарной и превратилась в мем. Но на самом деле там буквально какие-то детали остались, потому что портят коммунальщики, портят э, подростки, в общем, все, кому это не нравится. Замалевывают? Нет, просто обдирают, потому что там было большое количество наклеенных, вырезанных из журнала цветных бутылок, начали оторвать бутылки, потом постепенно соскребать. Ну, в общем, я покрыл весь Большой Фонтан своим творчеством до десятой Фонтан, до пляжа Зебра, там есть двои, две мои работы. Вот последняя на данный момент сделанная стрит-арт работа, это портрет Ким Чен Ина, танцующего на ракете Хвасон. Это было в феврале, а потом уже в, во второй половине февраля я занялся непосредственно подготовкой к выставке. А вот эта ракета корейская, это те самые ракеты, которыми гатить по Одессе наш ворог. Все возможно, все возможно, ну, у меня как-то, как знаете, э, э, я интуитивно, может быть, ну, как художник, чувствую какие-то события, э, я не знал о том, что будут поставлять, э, в том числе, ракеты Северной Кореи, то есть эскиз лежал какое-то время, я понял, ну, вот, вот он уже везде в новостях, э, Ким Чен Ын, корейское оружие, ну, вот, когда еще, вот, вот, надо делать. Угу. Е, примітно е, асоціюємо північну Корею з Китаєм, президент. Е... Так званий Російської Федерації Путін вчора вирушив до Китаю. Я не знаю, може він з'їде до північної Кореї, все так співпадає символічно. Ця робота найсвіжіша, наскільки я розумію да, з кімчинином. Да. Що вона символізує? Ти як автор поясни головну головний меседж цього Це uh, такий калаш. Діло в тому, що uh, тіло кімчинина тільки до пояса. Ноги це відомого южнокорейського. певца Псай, по-моему, стайл, стайл, да, угу. я сделал Бомба Стайл. Вот, и для меня Ким Чен ын это такой, ну, части, наверное, персонаж комикса. Я его таким вот изобразил. Угу. Корея поделена на две части, на южную и северную. В северной диктатура, в южной... Процветающий капитализм, там все хорошо. І, і прекрасно. ну так от символічки полполучились uh -huh. <рес> ногі ноги, ноги корейця, тіла сівера от повертаючись до теми того, що дещо споплюжується з твоїх uh -huh. робіт. А, і тут знаєш два таких пласти: перший це співпраця, взаємодія, не знаю, комунікація з органами влади, може правоохоронцями. Тобто, чи треба сучасному одеському арт художнику отримувати певний дозвіл? Чи це Повне поле свободи і волі, де хочу, там і малюю. А, і з другого боку, наскільки взагалі регламентована робота сьогодні вучного художника, бо ця філософія вона запозичена, вона західна, ми її ем, трішечки, може, копіюємо і привносимо щось своє, яка вона? Дело в том, что в настоящем стрит-арте, я изучаю эту культуру, она появилась в начале 80-х годов в Америке, там никто не спрашивает разрешения. Есть, допустим, большие муралы на зданиях, там, естественно, это все согласовывается. Никаких, ну, мне никто никаких замечаний, я имею в виду, из властей, из полиции не делал предложений что-либо сделать тоже не было, и я так подразумеваю, что, наверное, никто ничего не предложит, пока я сам не приду с идеей, не скажу, вот давайте сделаем вот, вот это вот здесь. И цены не точно, я могу тебе впевнено сказать, потому что знаю, как работает департамент туризма сейчас в Одессе, поэтому даже если будешь оббивать пороги, не факт. Вот. И тоже касается выставки «Инша сброя». Это моя собственная инициатива. Я нашел локацию, я предложил человеку, его эта идея, что называется, зажгла, ему понравилось. Там нет никаких ограничений, нет какой-либо цензуры. Вот это вот выставлять нельзя, вот это вот можно, давайте здесь вот это, а тут вот так вот, так там а ты с таким стыкался, до речи? Дело в том, что 8 мая а у меня в этом году у меня должна была открыться выставка в, в вполне официальной организации. Я не хочу называть название и где-то за неделю до открытия, когда я спрашивал, когда вот э, лучше привести работы, мне отказали, сказали, извините, не формат. Mm -hmm. Потом я посидел, подумал э, и нашел целый ряд плюсов в этом. Во-первых, у меня готовая экспозиция. Она уже готова. Если бы я не знал и не был отчасти уверен в том, что у меня состоится выставка, я бы не два месяца каждый день бы не, не работал с утра до вечера, создавая вот копии этих работ и как-то их дорабатывая. А с другой стороны у меня появилась локация, которая мне подходит по формату больше. Это гараж, это будет музыка, это диск ЖК, это неформальное общение, это тусовка. И я хотел сказать э, еще об одном моменте, чтобы у людей, которые случайно будут проходить мимо или увидят в новостях, не сложилось впечатление о том, что мы там выпиваем, танцуем и так далее, пока ребята сидят в окопах, мы решили присоединиться к сбору на авто для детских морпехов. То есть мы будем собирать донаты. Деньги мы на этом не зарабатываем никакие. Это вот такой вот творческий эксперимент, который я надеюсь, что удастся. Это наша рида 35-я бригада? Да, да, да. Ух... Это наша редкая да. <с medley> <с onions> <с air> бригада. Да. Чему саме вона, чему ты ее брал, Это не я выбирал. У меня есть партнер по этой выставке, непосредственно, ну, скажем так, владелец арендатор этого помещения Александр. Я говорю, ну, давай вот, давай сделаем вот так, чтобы был красивый ход, потому что выставка военная, антивоенная. И военные, и, и, и антивоенные одновременно. А для того, чтобы было приятно, что помимо того, что мы устраиваем подобное мероприятие, еще какую-то, чтобы мы пользу принесли. И он говорит, ну вот и знакомый собирает. Mm -hmm. Я говорю, да, отлично, супер. У меня есть еще один отдельный проект для наших детских ПВОшников. Это моя любовь. Ну, пардон, я тронул микрофон. Моя любовь и мое почтение. Но, пока это еще в стадии в стадии обговор... обсуждения. Раз, раз, обсуждения, да и как только пройдет выставка, я надеюсь, что мне удастся а, еще на акцию запустить для наших неимоверных ппоц э, будет что-то дизайнерское, или сборы это и сбор это сбор средств и тому, кто э, наибольший донатов несет, он получит в подарок от одного достаточно известного в интернете человека в подарок сувенир, с автографом. Вот я не буду пока. Не хочешь пока по, пока не, пока не хочу А мы же могли проанонсовать сейчас. Пока не надо. Вот мы в субботу с ним встретимся. Я надеюсь, он обещал туда прийти и мы поговорим. Если он скажет да, все работаем, потому что у нас это тянется еще с декабря прошлого года. Угу. Поэтому, поэтому я не хочу Зразу так говорить. цікаво, що це така відома людина в інтернеті, так що сформулював yeah. yeah. е у таємничнено інтригуючи. Е добре, і ця людина можливо буде на виставці. Yeah. Ще yeah. є е один привід завітати, аби е цю таємницю розгадати. Yeah. Е якщо говорити про назву. Я знаю, ти в прес-релізі пояснюєш, да. чому інша зброя. Я переформулюю от той сенс, який ти закладав. Ти направду вважаєш, що стріт арт це якась інша зброя? Діло в тому, що а, сама виставка вона з'явилася во в час війни. Это совершенно случайно. Мне стрит-арт нравился всегда. Я профессиональный дизайнер интерьера, я декоратор, я сын художника выдающегося. У меня есть понимание того, как это нужно делать. Я попробовал, первый опыт был это Борис Джонсон. Но ну, это просто вот хотелось высказать уважение человеку. Как первому крупному политику, который поддержал Украину, который приезжал в Киев бесчисленное количество раз, он выступал 24 февраля в, в, в британском парламенте. И я смотрел эфир, с его выступлением он говорил, нужно дать помощь Украине. Кроме того, он почетный гражданин Одессы. Я искал место, вот я мимо этого заброшенного санатория часто проходил, мне приглянулось вот это вот окошко, я сделал так, втихаря не анонсировал ничего, потому что я взял с собой краску белую, думаю, ну не получится, закрашу. Такое тоже бывает, и какое-то вот сомнение есть. 17 декабря днем я ее сделал, попросил своих друзей, которые мне помогали, отправить фотографии с короткой информацией в одесские телеграм-каналы, в интернет-издания. На следующий день днем фотография с моей работой попала в новостную ленту «Лента.ру». Это одно из крупнейших российских изданий. А оттуда уже оно начало распространяться по соцсетям. Официальных, да? Скажите, да, вот да, официальные, издания. Угу. Да, это официальные издания. Там нет, не было никакой критики. Там было написано, что он вот в цветах у него галстук в цветах украинского флага. Вот где-то там я уже видел дальше пошли эти новости. Значит, в Одессе появился портрет известного русофоба. Бориса Джонсона. А это, был, это было время такое, это было время блэкаута, когда вообще ничего не работало. Я трафареты вырезал вообще с налобным фонариком, ну, потому что нужно было чем-то заняться. А вот такая работа кропотливая, сидишь себе с ножичком, аккуратно вырезаешь, там, слой за слоем сделал. Вот. И потом, когда связь мобильная появлялась, мне, мои знакомые, приятели присылали э, скриншоты комментариев из одноклассников. Там. А почему они Байдена не нарисовали, своего хозяина, главного? Mm -hmm. Говорю, вы хотите Байдена? Будет Байден? Байден был следующим. Потом смотрите, почему инша сброя, другое оружие? Есть война традиционная, есть война информационная. И там и там огромные средства вкладываются на... для того, чтобы нас подавить, еще в том числе психологически. Россияне везде кричали, заявляли, Одесса — это русский город, не волнуйтесь, мы скоро вас освободим. Нужно было их избавить от мысли о том, что их кто-то здесь вообще ждет. Мы их ждем, но с автоматом в руках. Только так. Так, краще на відстані, все ж таки. Да, е, да. Лучше їм сюди ні. Причому не тільки від Одеси, а взагалі від українського кордону да. як такого, і нашого кордону, да. який ми точно знаємо, де він пролягає, а не те, що нам намагаються нав'язати. Е, є роботи, які пов'язані з Одесою, чи ні? Бо я чесно не бачила. можливо, я просто ну якось це повз пройшло мене. Все щось що, що пов'язане саме з Одесою. Борис Джонсон. О, oh, <laughs> о чем с он повязан? Почетный гражданин Одессы. Так, доброе. А еще? А, он в Одессе уже а, раз не был. Не был, но я надеюсь, что он доберется. А, пока нет, есть планы, а, скажем так, в разработке. А, все, все работы, которые сделаны, они либо там а, люди подталкивали меня к мысли, или открыто говорили, нужно вот сделать. Кстати, вот а, если уместно, Михаил Саакашвили, бывший губернатор Одесской области, его портрет в Аркадии, я сделал в июне прошлого года. Ну, це саме був той складний період, коли він був на межі смерті, фактично перебуваючи да, да. у в'язниці, да. маючи да. дуже жорстке покарання. Я маю на увазі по кількості років, і будучи в стані відмови від їжі, і можливо навіть пиття, але тут я точно зараз не скажу, але він був дуже складному фізичному тілесному стані. Зараз слава Богу, вже повідомляють про те, що покращився його стан. Він такий вже більш активний, трішки ваги набрав. Але він все одно перебуває у в'язниці. Ну і ті процеси, які зараз відбуваються у Тбілісі, ми теж бачимо. Е, на жаль, е, якихось так фантазій щодо того, що Михайла Сакашвілі звільняється, він зможе очолити там опозиційний рух немає. Е, але але до, до речі, це зображення, його зображення, воно живе, його не намагалися стерти затерти. Е, його хтось царапав. Я не знаю, як там зараз я ну, не був там, мабуть. Полгода. Ты не отведаешь места своей творчества? творчести? на, иногда. Но я до Аркадии как-то не добрался. Что я хотел сказать? А, ну, далее о, о творчестве. А, я обратил внимание, что работы людям нравятся. Потому что мне и, нрав, и нравится, и не нравится. Не нравится нашим противникам, нравятся патриотам, просто, просто вот даже людям нейтральным, скажем так. Я много комментариев получал и в устной, и в письменной форме. Есть, конечно, люди, которые не воспринимают стрит-арта, не считают, что это какое-то хулиганство, что я вот стены пачкаю просто. Ну, я не могу сказать, что я их пачкаю. У меня есть образование, я член Союза дизайнеров Украины. Я уже и кроме того патриот своей страны. Uh -huh. Поэтому у меня все целенаправленно. А, есть работы, которые ну, буквально выстреливают, а, одна из которых это портрет Дмитрия Медведева меня знакомые отговаривали, говорили, да зачем это какой-то вот такой вот персонаж несерьезный. Я говорю, ну так прекрасно, я его покажу именно в той форме, в, в которой ему нужно воспринимать. Вербально, вербальный додаток Димон Бухай, он как да. появился? как он а, спробовался а, сам такой, как он Это, ну, я интересуюсь творчеством других художников, кто занимается стрит там, я видел работу вообще другую абсолютно. Там было написано «Не бухай», и я думал, что сделать там «Димон, не бухай», а мне кто-то в комментариях написал «Да пускай бухает, пускай бухает». И вот так вот она появилась. Я отправил в одно издание, где я дружу с редактором интернет-издания, а оттуда оно уже пошло распространяться вообще вот. По, по сети я так периодически нахожу там в Пинтересте, нахожу на Ютубе, Бог знает, где я нахожу вот следы своего творчества, обидно, что не указывают меня как автора. А, Ты подписываешь здесь свои работы? Я подписываю, да. но почему-то не считают нужным там узнать и написать, кто это. Угу. Была такая довольно забавная ситуация. Пару месяцев назад я, ну я иногда там слежу за жизнью своих работ, я решил посмотреть, есть ли какие-то новые публикации с моим портретом Медведева. И нашел это изображение у достаточно серьезной организации, Центра информационной безпеки, это там какой-то, короче, mm -hmm. короче, коммуникации. Они взяли это изображение в посте на Фейсбуке его использовали. Меня как автора не указали. Я им написал, что мне, конечно же, приятно, но вы тем самым, не указав меня, вы нарушаете мою интеллектуальную собственность. Ну, ну это некрасиво. Они это исправили, сказали спасибо, там, Ну, якщо обращайтесь, беріть мені роботи здорова комунікація. До речі, да. от, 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 от такий спосіб відбувається. Да. Шана центру протидії дезінформації. Це до речі, державний да, да. державна а інституція культури в Києві. Так і дуже дуже потужно. Вони працювали на початку повномасштабного вторгнення. І, і от прям займалася відшушуванням фейків від нефейків, коли просто навала була інформація. Там кінець лютого, початок березня 2022 року. Потім, звісно, Градус трішки зменшився, до речі, про градус роботи художників в Одесі. Відчувалося, що спочатку всі завмерли в 22-му, потім був ривок, десь влітку восени 22-го, потім 23-й теж досить активний, але не такий, а от у 24-му нібито всі вже як втомилися, не мати такого відчуття. Не знаю, я не утомился. Я вот в субботу выставку открываю наконец. И два года назад я себе представить не мог о том, что я вообще подобным займусь и что открою выставку. Ну вот, есть Владимир Руманенко. Мы периодически с ним сотрудничаем в рамках проекта Воля не смерть. Он мне помогал вчера развешивать работы. Он каждую неделю, вот два года, начиная, по-моему, с марта, проводит выставки на книжке, на Теребасовской, и там бог знает где. Ну, десиди теж знають ці сказати. місця. Да. На Дербасівській не доходжу так, колишній стий хаус А на книжці біля кав'ярень да. де Франс, да. і от там з 22-го року направо, да, постійно да, є експозиції. Да. Вони дуже цікаві, їх можна походити, порозглядати, бо вони невеликі за розміром, їх багато, і кожна несе певну свою історію, певний свій, певне своє повідомлення і сенс. І Ты, наверное, помнишь, давай в другом роте Пирон воштовал в концерты на балконе и это жутко. Такая точка сбора была даже, пожалуй. Для меня вообще на, на, начало года было очень тяжелым, потому что тяжело болел отец, началась война, через неделю отец умер. Я вообще себе не представлял два месяца, вообще я не понимал, что как, как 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 жить дальше. Это не то, что вообще что происходит, а как жить дальше, я не понимал. Потом как-то пришел в себя, взял себя в руки, начал что-то там проектировать, рисовать на будущее, вот просто какие-то свои предложения там. Начал с того, что нарисовал проект временного жилья для людей на пострадавших территориях у кого-то там разрушила дом, я там нарисовал концепцию из морских контейнеров, быстро собирается, перевозится с места на место, подключается. Обратился к одним, к другим, к третьим, никому ничего не интересно, но у меня оно лежит. Я, во всяком случае, там на неделю отключился от каких-то дурных мыслей, вот этот проект сделал, он у меня в портфолио есть. А потом уже осенью пошел стрит-арт. Ну до речі, проєкт з тимчасовим житлом можливо буде і в нагоді, бо ми не знаємо, як буде розвиватися надалі ситуація. Ну, так, не Звісно, не ми плекаємо надії, що все буде добре для всіх наших територій українських, але всяко може бути і такі проєкти е, в. Потрібний момент, можна буде витягнути ну, да, з звісно. шафи і власне реалізовувати. Вадиме, давай запрошувати знову ж таки Одеситів повторювати, де коли виставка стріт, стріт арту інша зброя. Зуважуємо, що це копії тих робіт, які знаходяться в багатьох знакових місцях Ті в самі. Одесі. Вже відомі роботи. 18 травня, у 16-й годині, Діволаневський узвіст. Перехрестя з містом Кацибу в гаражі. А, теж хотів запросити наших військових, які зараз на, у відпустці чи на лікуванні, приходьте обов'язково. Будемо дуже раді бачити вас. Це допоможе вам відпочити, соціалізуватись, відволектись від негативних думок. І почуттів, і поспілкуватися так, найголовніше так, мені дуже сподобалася твоя ідея, що це буде такий ще й простір для комунікації, для спілкування, так. для обміну думок. Нам е, цього. На жаль, теж не вистачає зараз. Бо інколи і бажання немає спілкуватися, немає настрою для цього. А інколи немає часу, бо багато всі ми працюємо і на перемогу у тому числі. І дякую тобі окремо за те, що буде тривати збір. <звіл�ь> До речі, який донат е мінімальний е ти встановлюєш чи ні? я взагалі не не знаю Це просто вот я підтримую цю ініціативу, я її озвучую, я нікакого отношения К этим деньгам не имею. Это вот человек собирает, это э, друг э, моего партнера по этой выставке. Ну, шана другу партнеру, бо ще раз повторюся: 35-та бригада в нашому серці. Я дякую тобі дуже. Дякую. Бажаю, щоб все пройшло саме так, як ти це запланував. І волію бачити нові роботи на вулицях Одеси. Нехай вони стають знаковими, нехай вони стають символами нашого міста. Такі символи потрібні, направда. Вадим Логовцов, дизайнер і стрейт-арт художник, був гостем цієї студії. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.